Сейчас на экране появится QR-код. Сделайте скрин экрана. После того, как сделали скрин, заходите в фото. Здесь мы видим наш QR-код и вот эти три полоски. Нажимаем, тыкаем на QR-код, открываем в браузере, переходим в WhatsApp и отправляем это сообщение в чат firepit.ru. В ответ вам придет каталог, видеообзоры на наши чаши, костровые, в разных диаметрах, в разных дизайнах. Смотрите, скачивайте.